шарик. Я сейчас покажу, как можно вылечиться от кашля и хрипов. Это надо взять шарик и надуть его. Учите своих детей. Я уже научилась. Вот так. Или побольше. Я уже научилась, ну вот, да, вот таких. Ну, чуть-чуть побольше. А вот такие шарики, да? Не такие, мама такие надула, а я умею вот, да, вот таких. Да вот такие могу дуть. Угу. Это как лечить А на это кашле, я да? покрасила шарик такой. Да А, я покрасила шарик такой. такую? Вот лечить кашель легко, купить шарики и научить своего ребенка дуть. Угу. Только не забывайте каждый день их дуть. А, каждый день. Хорошо. Да, только ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Пока.